Всем привет! Хочу сделать небольшой обзор камина, телевизора, такого небольшого, как бы сказать, уголка для отдыха. Особенно меня просили мои знакомые ребята. Кабину мы делали как бы с женой вместе. Камин отдельно, вернее, покупали в магазине, а портал делали сами. Портал сделанный весь из ДСП. Столешница искусственный камень. Накладочки эти сделаны с дуба. Покрасила их американской краской кракелюр. Не помню, какая фирма была, это не важно. Сначала золотом скрыл с баллончика, потом черным. Черной краска вся растрескивается, и получаются такие красивые прожилки. Все сверху скрыл лаком. Получилось все очень прикольно. На камине сбоку с одной стороны 3 розетки, с другой стороны 5 розеток. Не нужно никаких переносок, тройников, очень удобно все подключается. В камине в портале сделана небольшая ниша. Xbox стоит, джойстик, всякая мелочевка. Небольшой сабик. К нему же идут 2 небольшие колоночки. Звука хватает, чтобы посмотреть какой-то хороший нормальный фильм в качественной HD. Дальше пошло продолжение, идет бра. Переходит как бы в продолжение накладка под камин тоже. Все, подсветочка голубая. Все управляется с одного пульта. Все я сделал на один пульт, перенес. Такой пульт небольшой. Все управляется. Камин обдувается теплым горячим воздухом. Можно включать 1 киловатт, 2 киловатт. Выключить. И яркость огня делается больше и меньше. Вообще тише и ярче. Вот такие вот угли. Сзади стеночка под кирпич. Очень натурально смотрится. Спутниковый тюнер. НТВшный стоит. Телевизор на поворотной подставочке у меня разворачивается в любую сторону. Можно сбоку на диван присесть, можно в кресле смотреть. Такой на поворотной штуке находится. Его закрепил. Очень удобно. Поворачивается под любым углом. Очень удобно смотреть. Так он смотрится в темноте. Зимой просто очень красиво и удобно посмотреть какой-то фильм. Звука хватает вполне для небольшой комнаты 25 квадратных метров. Я попросил своего коллегу в Калгари, Джастина Стивенса, съездить на... Такой звук. В общем, вот так мы с женой сделали уголок для отдыха. Всем спасибо, всем пока.